Но они знают, камни знают, даже знают деревья и помнят. Помнят, кто назвал горы и реки, кто сложил бывшие города, кто имя дал незапамятным странам, неведомые нам слова. Все они полны смысла, все полно подвигов. Везде герои прошли. Знать — сладкое слово, помнить — страшное слово. Знать и помнить, помнить и знать, иначе верить. Летали воздушные корабли, лился жидкий огонь, сверкала искра жизни и смерти. Силы духа возносились каменные глыбы, ковался чудесный клинок, берегли письмена мудрые тайны. И опять явно все, все ново. Сказка предания сделалась жизнью, и мы опять живем, и опять изменимся, и опять прикоснемся к земле. Великое сегодня потускнеет завтра, но выступят священные знаки тогда, когда нужны. Их не заметят, кто знает, но они жизнь построят. Где же священные знаки?